Вопрос беженцев. Значит, резолюция 181 была совершенно безумна. Было понятно, что никогда не смирится ни арабский и мусульманский мир, ни арабы Палестины с тем, что они будут наблюдать, как на выделенной, совершенно вычурным образом территории, значит, измышленной под еврейское государство, арабы превращаются медленно, упорно в меньшинство путем привозимой иммиграции за границей. То есть ясно, что подразумевалась этническая чистка. Кому-то это было не ясно. Тысячи вот этих труб, да, клепанных и вареных, примитивных пистолет-пулеметов Стен, это оружие этнической чистки. Это было не для большой войны с арабскими армиями, это оружие этнической чистки. Оно себя великолепно зарекомендовало. Теперь вопрос беженцев тоже осветил, значит, такой момент. Ну, реальные цифры какие? 700 тысяч арабов в Палестине на территории, выделенной под арабское государство. Где-то, значит, под 700 тысяч. Так, больше там, ну, точно, примерно порядок. 800 тысяч, скажем, да. 500 000 на территории, выделенной под еврейское государство. Выделялось 14 тысяч, половина это бесплодная территория Негева. И Израиль к этим 7 тысячам, которые прошли конкретную этническую чистку заселенной территории, ну, примерно 8 тысяч, да, прирезает еще территорию Израиля по демаркационной линии 49 года 21 тысяча. То есть прирезает еще 7 тысяч квадратных километров. И под израильской юрисдикцией оказывается 120-130 тысяч арабского населения в 49 году. То есть из этого мы можем видеть примерно число беженцев. Число беженцев составило где-то 600-700 тысяч человек. Меньше было изгнано к прирезанной территории, а та, которая вот это выделена под, значит, так сказать, коронная территория, да, там этническая чистка была полной. Опять-таки вспоминаем Армению. Араратская республика первоначальных 10 тысяч квадратных километров вычищает полностью от азербайджанского населения путем вооруженного террора. Дальше уже туда-сюда ни шатка, ни валка. Переселение 48-52 года с территории Армении, территории Азербайджана, азербайджанцев. И, наконец, переселение, до которого сейчас доберемся. Значит, ну, примерно 600-700 тысяч человек. Понятно, что никакие мифические цифры там, 2 миллиона палестинских беженцев в ходе палестинской войны, ну, не могли выгнать из домов больше, чем было всего арабского населения, да? Вот, при том, что, ну, территорию, которую не захватили сионисты, тут как бы Бен-Гурион, который автоматически стал главнокомандующим, но он не был дурак, наоборот, был сильный политический ум, напрочь лишенный каких-то, так сказать, скажем, ну, вообще духовно-культурных устоев каких-то, но сильнейший как политик, да, значит, не пошли до Иордана, не последовали рекомендациям, значит, бодрых лекторов Дома политпросвещения в Москве. Не пошли до Иордана, не стали оккупировать, значит, сплошное арабское население. Вот. И надо сказать, что по положению где-то, вот, цифру эту я слышал где-то, ну, вот лет 5-7 назад, значит, в Одессе по делам беженцев ООН примерно даже больше 30 тысяч, 32 тысячи где-то служащих, чиновников всех родов. По всему миру беженцы. 27 тысяч из них занимаются палестинским беженцем. То есть о чем это говорит? Это просто говорит, что это создана была такая кормушка. Палестина, она в центре внимания. И арабский мир, в котором, естественно, значит, очень возбухала националистическая консолидация всяческая, а потом исламистская, под влиянием исламистского терроризма, который прошел вообще из Афганистана туда, американцами был запущен, да. Американцами, израильскими спецслужбами в Газе 80-е годы. Тогда был тренд за исламистский терроризм, потому что воевали против СССР в Афганистане. Да. Вот, значит, не приняли по-людски беженцев, как надо принимать беженцев. Поселили в лагерях беженцев, в том числе на территории самой Палестины, чтобы как-то по-людски влиться в жизнь, ну, просто тех или других стран, надо было ехать подальше. В Ливане осели в лагерях беженцев,
на так называемом западном берегу Иордана, то есть исторические территории палестинские, Иудеи и Самарии, как они, значит, называются, и в еврейском языке, и в арабском языке это тоже, они, в общем-то, имелись эти географические названия, сейчас вычеркнутые, да. Значит, тоже в лагерях, и в Газе тоже в лагерях держатся. Сравниваем дальше, значит, с тем плацдармом армянским. Ну, война армяно-азербайджанская в Карабахе, оккупация Карабаха, мы встречаем разные цифры беженцев. 800 тысяч и миллион. Разница очень простая. Есть азербайджанцы, которые включают число беженцев фактически на последнем ударном этапе превращения Армении в моноэтническую, примерно 180-250 тысяч человек, выселенных с 1987 года с территории армянской СССР. И, собственно, с территории оккупированных Азербайджана примерно 800 тысяч человек было изгнано. Что для маленького Азербайджана это колоссальное число. Хорошо, так Азербайджан выселяли армян? А выселяли армяне азербайджанцев. И они бежали в Азербайджан. Я что хочу сказать? Что азербайджанцы не поселили выселенных азербайджанцев в лагеря беженцев. Они не создали там шиитские экстремистские организации. Сейчас потихоньку их возвращают, желающие возвращаются на освобожденные территории Азербайджана. Многие хотят возвращаться. Но их приняли. Что-то слышал мир о 800 тысячах беженцев Карабахской войны, азербайджанцев, которых ничего мы не слышали. В агентстве ООН по делам беженцев что-то о них слышали? Ничего не слышали. Проблема азербайджанских беженцев кто-то слышал? Никто не слышал. Почему? Потому что это трагедия народа. И братья этого самого народа в его государстве, арабских государств, слава Богу, много, они приняли их как могли принять, и хорошо, это не превратилось в гуманитарную катастрофу. Катастрофа была, когда путем резни и террора выгоняли этих людей с оккупированной территории Азербайджана, первоначального, значит, этого Карабаха, который объявили отдельной, значит, республикой, которая заняла еще вокруг всю территорию Азербайджана, опустошили плодородные земли, согнали 700 тысяч людей. И до этого 200 тысяч примерно с территории армянской. Никто о них не слышал. Где агентство ООН? По палестинским беженцам мы слышим все время. Почему? Это опять-таки такая политическая заваруха. И держать этих людей в лагерях беженцев, это стало политическим проектом, вокруг которого консолидировался арабский мир, консолидировалась идея исламизма. И Советский Союз, который, собственно, в начале, в период этого короткого бурного романа привел к этому путем, можно сказать, оголтелой поддержки создания сионистского государства, резко переметнулся на другую сторону, стал говорить о правах арабского народа Палестины, и опять-таки вопрос, почему живут сотни тысяч людей в лагерях, нигде не был поднят. Тем временем это превратилось в громадную, неизбывную кормушку. Теперь сам Израиль, один из главных сватов на этой кровавой свадьбе, где в делах беженцев. Израиль организовывает все чудесно, новосозданный Израиль. Значит, организуется иммиграция евреев из арабских стран. Их там оказалось, как я отмечал, больше, чем по сионистским доктринам деградации восточных семитских евреев должно было быть, их там оказались громадные массы. Кажется, они процветали демографически во всех отношениях, но неважно, как сказал детский писатель, ты спишь, сейчас ты станешь. Гнали откуда террором, откуда провокацией, откуда, значит, сманиванием молодежи националистическими лозунгами. А на молодежь любой национализм фашистующий, он великолепно действует. Молодого человека что? У него нет семьи, нет личных обязанностей, нет личных достижений. А что? А вот мы такие и давай. И Израиль поднял сразу вопрос, какие арабские беженцы? Мы приняли равное количество евреев-беженцев из арабских стран. Но в агентстве по беженцам ООН среди этих 27 тысяч служащих там где-то и местился Израиль. И они получали деньги от этого агентства.
от этого агентства, от бабла меценатов, сейчас расскажем, значит, получали вот эти арабские страны, приютившие, так сказать, да, беженцев, фактически оставивших их в лагерях, да, беженцев, Иордания, Ливан, и перепадает им самим, можно очень не кучеряво, но жить не работая, на статусе палестинского беженца, базисные продукты питания получают, всякое такое, ну, соответственно, раздувается численность и т.д. Идет бабло, а он собирает какое-то бабло, оно идет, оно шло Израилю на беженцев из арабских стран. Я немножко рассказал о лагерях, согнанных со своих мест йеменских евреев в Адане. И там оставались эти лагеря до 1961 года, когда уже британцы уходили из Адена. И, естественно, отношения с арабским миром были испорчены, ущерб. Абсолютно ничего не делало сионистское государство, чтобы как-то эти отношения вообще продвигать в позитивную сторону до шестидневной войны. Естественно, был экстремизм и в арабском мире, разрастался. Но и сионисты тоже вообще не смотрели на это никак иначе, кроме как освободительная борьба. Да? Освобождать территории. То есть, ну, освобождать их от тех, кто там живет, значит, и от них освобождать. В 1961 году сказал агентство по делам беженцев ООН: так, пожалуйста, вы вывозите всех евреев, которых вы тут держите в лагерях, иначе мы перестанем, мы направим деньги, которые направлялись на эти лагеря, мы вместо того, чтобы давать их дальше вам, очень интересно, это подняты сейчас документы. Прошло 2 поколения, 3 поколения прошло, да? Они продолжали получать деньги от того же агентства по беженцам, на беженцев из арабских стран. Мы эти деньги сейчас все направим куда? Палестинским беженцам? Да нет. Вот эти иудеи, которые живут в Адане, и местные, и те, которые в лагерях, близких к концлагерям, держали там сионисты, их там немножко уже оставалось в 1961 году, их готов принять Египет в районе Порт-Саида. И мы направим на их устройство там. Так это же, видать, серьезное бабло. Сионисты сполошились, вжих, и вывели всех. Тоже обуяло желание попасть на родину всеми теми иудеями, откинуть себя, да, и иудейскую религию, которая не была, и образ жизни. А чем было вызвано, что Египет? А просто они хотели, ну где идти? Там были испорчены отношения на месте до конца. Их сказали, выразил готовность Египет принять их, иудеев, арабоязычных иудеев, устроить там, а он даст деньги. Они сказали, мы сейчас эти деньги направим туда. А и что? И вот оно, оказывается, как обстояло дело. Теперь, известная либерастка израильская, гендерастка, значит, сама она для прикола не лесбиянка, она стерилизованная. Она всем рассказала, что она стерилизовалась. Которая, да, поборница детофобии, гендерастии, извращений, занимала должность не больше, не меньше заместителя главы этого управления ООН по беженцам долгое время. По-моему, заместитель, значит, по юридической части. На такую должность не попадают какие-то способные люди, которых нашли. Это целая есть система, что спрыгивают на такое руководство. То есть и само сионистское государство с этим самым агентством по делам беженцев ООН, неважно, она там в оппозиции к правительству, я осветил немного этот вопрос, да, те, кто за ЛГБТ, за все хорошее, за палестинских арабов, понятно, за что они, да, и как они за палестинских арабов, и что они подразумевают под палестинскими арабами. Для них это тоже мясо для своих, значит, бредовых идеологических построений, насаждений, извращений. Если в Израиле у власти находится правительство, которое, среди прочего, значит, менее за извращение, чем эти, мы их будем бодать, что они обижают палестинских арабов. И вот она занимает должность, ну это же хлебная должность, заместитель управления ООН. И туда попадают по пирамиде социальных связей и должностей, которые из ее мирье люди там находятся. То есть, оказывается, бабло, оно шло и сионистам. И вот этот прикол беженцы, еврейские беженцы из арабских стран, он очень важный, значит, в политической поездке, которую Израиль освещает вопросы беженцев. И мы видим, как рука руку мыла
создали кормушку для 27 тысяч лбов. Все громадное человечество, миллиарды людей, дикие страшные вооруженные конфликты, многомиллионные массы беженцев по миру. Среди них миллион наших бывших соотечественников, нормальных мирных людей, которые никого не трогали, которых реально кровавым террором, не уступающим террору, значит, сионистских формирований, ну, уступающим по числу жертв, очевидно, но по жестокости не уступающим, превосходящим, так, были выгнаны с насиженных мест, так, ничего мы про них не слышим. Все говорят о палестинских беженцах, которые, соответственно, тоже находятся в ужасающем положении. Их там решили оставить. Очень центровое место. Выбери британцев, отлично. И дальше пошла там вот такая карусель круговерть. Теперь, значит, пока Советский Союз не стал окончательно на сторону, значит, арабскую сторону в арабо-израильском конфликте, до революции Насера в Египте, Египет все еще реакционный, туда-сюда, значит, и проблему беженцев освещали так, что вот арабские страны требуют возвращения беженцев, на самом деле они хотят создать пятую колонну внутри Израиля на случай следующего арабского наступления, чтобы их поддержали. И это совершенно верно, это правильно политическое освещение, да, да. То есть уже такой тупик, нет хорошего выхода. И после того, как сионисты сумели выбить британцев с помощью Советского Союза, после того, как этническая чистка, о которой сионисты мечтали и точили ножи, эти самые пистолет-пулеметы Стен, которые рвут человека на куски, что от него летят клочья, они не годятся как боевое оружие, но в ближнем бою очередь из автомата Стен, когда она изрешетили из него человека, остальные встают и уходят. Как происходила чистка? Ее осуществляли все вооруженные формирования. И те, которые стали потом израильской армией на основе Гаганы, и формирования, как их называли, экстремистов, просто потому что они были политической оппозицией к этим. Эцеля и Лехи. Так, каждый отличался. Я опишу пару моментов, не буду вдаваться в живописные детали, они всюду одинаковые. И не надо в них вдаваться, но я подчеркну кое-какие моменты, которые очень не понравятся юдофобам. И я сказал, что сионисты-юдофобы, которые меня напрочь отчислят, если у кого-то отчислился в хороших евреях, это будет самый большой комплимент для меня за этой серии. Значит, было столкновение отрядов Иргун Свейлюми, которые провели зачистку селения Дель-Ясин под Иерусалимом. Это реально было одно из баз арабских вооруженных формирований, а там стреляли, да, арабы не хотели, чтобы Палестина превратилась в неарабское государство. Да, не хотели, но вот такие они плохие, что делать, не хотят. Белорусы захотели, чтобы Беларусь превратилась в небелорусское государство? Нет, не хотели. Значит, они зачистили эту деревню, взорвали все дома, и под развалинами домов было найдено много мирных жителей, женщин и детей. Хотя честно сказали, все уходите, все дома взорвем. Но это не было на самом деле резней. Это была зверская этническая зачистка, но там не было целенаправленной резни. Резня населения со всеми деталями, которые не буду описывать, ее производили в основном соответствующие войсковые подразделения. Войсковые подразделения в ходе Палестинской войны. С того момента, как была принята резолюция 181, прозвучал стартовый пистолет, сионистские формирования начали этническую чистку, и после 15 мая тоже делали войсковые вооружения, войсковые части новосозданной армии, имеющие великолепное вооружение для решения вот этих задач. Выбивать арабское население и арабским армиям, соответственно, Египта, Иорданского легиона. Иорданский легион воевал лучше всего, он был британский. Все, кто воюет против британцев, они антиимпериалисты, так сказал Советский Союз в 1948 году. Вот. И не говоря уже там о сирийской армии, которая и бандформирования, которые были арабские, они уже не были силой по сравнению с сионистской регулярной армией. И они осуществляли конкретные. Значит, Министерство иностранных дел новосозданного Израиля осудило Дель-Ясин,
сказала, что это формирование экстремистов, сепаратистов от главного Ешува, сионистского, которая под Бен-Гурионом. Они, сволочи, обидели бедных арабов. Мир страшно этому обрадовался, и с тех пор Бегин был главой оппозиции, заклеймили Бегина, он возглавлял вот таких плохих, нехороших. Они замутили вот этот Дер-Ясин. На самом деле, да, это была страшная трагедия, но это не было целенаправленной резня. Что это целенаправленная резня со стороны Эцеля, это была утка тех, кто оказался во власти в Израиле в 1949 году, те, кто, собственно, были стратеги, архитекторы, исполнители большой этнической чистки. Ну и, как я говорю, арабы умные люди, не надо было 2 раза упрашивать, когда люди слышали о том, что где произошло. Я лучше расскажу о том, как происходила зачистка арабского селения прямо в центре, значит, вот этого большого Тель-Авива нынешнего, и на территории этой коронной, которая выделялась под еврейское государство. Было арабское поселение Шех Мунис или Шех Муанис. Я видел, и так написано, и так написано. На территории этого поселения находится сегодня весь комплекс Тель-Авивского университета, где все отборные леваки, либерасты, ярые антисионисты, которые за все хорошее, за стерилизацию, за гендерастию, за ЛГБТ-парады, большие, хорошие. В Тель-Авиве был когда-то гей-парад, потом стало недельня, тудневик ЛГБТ, а последние годы это уже месячник ЛГБТ. И съезжаются извращенцы со всей Европы, там ходят во всех этих видах. Вот такое. И этот Тель-Авивский университет поддерживает их. И палестинских арабов. Не будем упомянуть. Так, вот. Значит, и они против оккупации всего. Шейх Муанис, пришло туда подразделение как раз таки Лехи. Это меньшей и самой борзой экстремистской организации. Помним, в руководстве был марксист Еленборг, его и вербовать не надо было, он был против империализма, за все хорошее, выбивать британцев и всю их агентуру, вот эту, вот этих кафия, всех этих женщинок в хиджабах, это все империализм, это все надо вышибать, выгонять. Значит, они знали там поименно, понятно, на территории Большого Тель-Авива, окружающие, было все разведданные, были стопроцентные, все отличные. Они сразу вошли с этими самыми автоматами Стен. История умалчивает, именно там они кого-то показали, как отлично действует эта труба с пружиной или нет. Но все знали, как она действует, потому что происходило в других местах. Показательно, немного, да. Быстро пошли, арестовали, кто там были старейшины, значит, главы кланов, самые уважаемые. Согнали жителей и сказали, вы хотите их увидеть снова. Это не просто какое-то руководство, ведь эти там шейхи, они кто? Это же не то, что там какая-то клика в таком традиционном обществе. Это, собственно, отцы и деды большой части населения этого поселения. Там у них много внуков, и все их действительно любят, они действительно уважаемые люди. Говорят, вы хотите их увидеть? Значит, через час ни одного человека в домах не остается. Вы начинаете идти на север отсюда. Вы выходите, идете на север. 60 километров к северу отсюда мы их вам отдадим. А мы их подвезем на машинках. Понимаете? Вот. Все. Стали и пошли. Они даже не покинули коронную территорию. И вот они основали арабское поселение в Израиле, не арабы, израильские граждане сегодня, которое называется Джиср-эй-Зарка, между Хадерой и Хайфой. Как вы думаете, люди, которые живут там, они будут любить вот это государство? Они станут интегральной частью израильской политической нации? Кто-то там, да, может кто-то даже и войско там призывается в израильской. Вот так вот. Да, они сдержали слово, подвезли шейхов. Я говорю, живописные детали, они всюду одинаковые, я не буду описывать, но я скажу что-то совсем другое. Значит, никто из этих либерастов, которые... И все прекрасно известно, кто зачищал и как зачищал. Не предлагает, давайте мы нахрен территорию Тель-Авивского университета вернем с законным хозяевам. Мы можем поднять документы не то что турецкие, еще мандатного времени, посемейно. И законные владельцы, они тут, они Израиль. Давайте отдадим. А давайте мы пойдем делать изыскания, как женщина, это тот же мужчина,
и что отрезать редьки и пришить хрен, это все равно, что родиться в соответствующем виде. Мы пойдем в другом месте делать наши изыскания. Нет, никто из них не предлагает. Они осуждают поселенцев на территориях, оккупированных в 1967 году, потому что там они, значит, религиозные, они плохие, хотя они никого из домов не выгоняли. И они там не живут на месте людей, изгнанных из домов. После 1967 года, кроме как, значит, непосредственно на территории Иерусалима, не выгоняли из домов. Вся этническая чистка была в ходе Палестинской войны. На вот этой коронной территории и к ней присоединенной, выделенной для арабского государства. Значит, сионистская мифологизация говорит, что арабы бежали. Мы им говорили оставаться, они бежали. Арабское радио сказало, уходите, мы вернемся, кинем евреев в море и будем жить в их домах, поэтому поднялись и ушли. Да? Это в советских колхозах было на центральной усадьбе, по крайней мере, тарелка громкоговорителя. В арабских этих селах, да что человек кидает землю своих предков, политую потом, мозолями землю, виноградники, там все это, и поднимается, потому что радио из Каира что-то ему сказало. Какой бред! Люди в это верили поколениями. И сегодня это остается официальной версией. Они уходили. Ну как уходили? Я говорю, люди кемлевые, семитские люди, наши преданные братья. Когда ты видишь, как чудесно действует пистолет-пулемет Стен на человеческое тело, тебе достаточно одного-двух пристрелить. Опять-таки, да, евреи не кровожадны, даже евреи 47-48 года. Парочку и поднимаются и уходят. Потом, когда уже целые войсковые части, набранные уже вот из этой самой молодежи, да, теперь говорят про Дер-Ясин, не говорят про квартал Маншия. Это был ноу-хау Эцеля, организации Бегина. Маленькая организация должна иметь свой ноу-хау. Их был ноу-хау, как осуществляется прорыв местности и ее захват. Подрываются просто дома. И они подорвали весь квартал Маншия, наступая с востока, вышли к морю. И подорвали весь этот квартал. Это во всей живописи описано в воспоминаниях Бегина. Он вообще не считал, что он описывает что-то предосудительное. И что вообще кто-то где-то, когда будет читать про это спустя десятилетия, кто-то, кого не заподозришь во враждебном отношении к иудейскому народу, он просто будет в ужасе от того, что там происходило. Это не то, что надо сказать, хорошие или плохие. После того, как Эцель чудесно занял вот эту местность, аннигилировал бредовую, конечно, идею и нежизненную резолюцию 181, что Яффа станет арабским анклавом в еврейском государстве, Гагана чудесно заняла эти захваченные позиции, и все, и никто нигде не говорит о квартале Маншия. Ну, когда взрывают в домах, там же кто-то в этих домах есть, а уж старики и грудные дети там точно есть, и кормящие матери. Да, вот. Как они взрывали? Взрывали, взрывчатка, взрыв, прорыв. А понятно, что вооруженные арабские формирования. Да, они вместились именно в этих самых домах. Там уже не было хорошего выхода. Тот момент, когда мирное сосуществование было подорвано, и оно было подорвано весной 1944 года Бегиным. Собственно, готовилось, вся сионистский проект к этому готовился. Но, может, оно бы куда-то пошло туда или сюда. Было подорвано. И откуда прибыл Бегин, я рассказал. Значит, уже нету хорошего выхода. Ну и арабская страна говорит, сбросить евреев в море, это мы осветим в следующем нашем уроке. Смысл сионизма, он простой. Простой, не так, как многие, которые занимаются этим извне, или многие, которые кричат о том, что они сионисты, и члены сионистской партии. А он простой, до примитивности обеспечить существование и будущее еврейского народа вне религиозных рамок. Еврейский народ в религиозных рамках существовал 2000 лет. Вне религиозных рамок он не просуществует, если не будет основного инструмента для этого еврейского государства в том месте, где оно находится. Уберите это, нет смысла в Израиле. Тогда его не будет.